Привет всем, ребята! Вот такая проблема у нас была на Renault Megane 3 2012 год. Проблема у нас начался с генератором. Он начался свистеть. Свистеть очень сильно, как будто в нем что-то поломался. Мы сняли его, отвезли на ремонт. Там нам сказали, что подшипники взлетели и обмотку. Короче, они нам поставили новую обмотку, подшипники новые, и приехали и ставили его на место. Ставили на место все как надо, заводили, и начался очень сильно греться генератор. И мы не знали, в чем проблема. Мы позвонили этим ребятам, которые нам сделали этот генератор. Они сказали, что нету, может быть, проблема в аккумулятор. Аккумулятор мы сняли, поставили другой, то же самое. Потом мы начали смотреть, может быть, какой-то кабель здесь. Посмотрели, вроде все на месте. Сняли все здесь, ничего нет, все на месте, все как надо. Потом сняли свечнакалы. Может быть, какой-то свечнакал вышел из строя, и он, не знаю, где-то ток берет слишком много. Сняли свечнакал, все равно он греется и греется. Короче, мы пошли обратно у этих ребят, которые нам сделали этот генератор. Отвезли им, сказали, что дали новый генератор, мы поставили новый. Приехали, то же самое. Короче, на второй день мы нашли проблему. А проблема включается в чем здесь у нас. Короче, мы замазали тут все красиво, оставили все на место, все равно греется и греется. Вдруг я решил снять вот этот кабель. Он идет на катушку свечнакал. Мы сняли этот кабель, и все, короче. Генератор работает без проблем, не греется, все нормально. Посмотрим, в чем будет проблема здесь. Может быть, где-то он, не знаю, посмотрим и увидим, в чем проблема. Короче, всем до свидания, ребята. Может быть, кому-то будет полезен мой видео. Я искал в интернет и не нашел, и решил снимать такое видео, поставить. Может быть, кому-то будет полезно. Давай, счастливо. Короче, разобрали мы до конца, в чем тут проблема. Проблема включается у нас вот в эти свечи-накалы, которые греется тосол у нас. Вот в чем проблема, ребята. Почему грелся и наш генератор, и поломался. Вот в этих 4 свечи-накала проблема вся. Всем до свидания. Надеюсь, кому-то будет полезен этот видео.